Если вы любите читать или не любите, то усаживайтесь поудобнее, потому что мы подготовили для вас 10 лучших книг всех времен и народов. «По ком звонит колокол» Эрнест Хемингуэй. «По ком звонит колокол» – один из лучших романов Эрнеста Хемингуэя. Это книга о гражданской войне в Испании, и она абсолютно исторически достоверна, потому что автор сам принимал участие в той войне. Он рассуждал о любви, мужестве, самопожертвовании, нравственном долге и выборе, ценности каждой человеческой жизни как части единого целого. Судьба самого писателя достаточно трагична. Под конец жизни он попал в клинику для сумасшедших, откуда его выпустили практически недееспособным человеком. Он не смог вынести того, что никогда уже не сможет писать, и покончил жизнь самоубийством. «Мастер и Маргарита» Михаил Булгаков. Знаменитый роман Булгакова является одним из самых загадочных произведений русской литературы за всю историю. Замысел возник у автора еще в 20-х годах, но публикация состоялась только в 1966 году, спустя 26 лет после его смерти. Булгаков продолжал работу над романом вплоть до последних дней своей жизни, так и не успев отредактировать свое творение до конца. Редактировала и сводила черновики вдова писателя Елена Сергеевна. Роман поразил читателей необычностью замысла, красочностью и фантастичностью действий, объединяющего героев разных эпох и культур. Автор создал роман в романе, где сплетены воедино религиозно-историческая мистерия, восходящая к легенде о распятом Христе, московская буфонада и сверхъестественные сцены с персонажами, воплощающими некую темную силу, которая, однако, вечно хочет зла и вечно совершает благо. Произведение отличает по-настоящему искрометный юмор и серьезные моменты, над которыми полезно задуматься. 1984. Джордж Оруэлл. Роман входит в число лучших антиутопических произведений, наряду с такими, как 451 градус по Фаренгейту Рэя Брэдбери, «Мы» Евгения Замятина или «О дивный новый мир» Олдоса Хаксли. Сюжет переносит нас в далекое будущее. Главный герой, спокойно живущий в Лондоне, является надежным и проверенным членом партии, трудится в Министерстве правды. И с некоторых пор он начал сомневаться в правильности партийной линии. Раскроется ли его недовольство и к чему это может привести, станет ясно лишь на последних страницах романа. Значение 1984 оказалось столь велико, что его название стало общеупотребительным, мемом, культурным кодом. Его упоминают, обсуждая другие подобные произведения и комментируя политические события. Причина успеха романа в том, что сценарий Оруэлла слишком уж похож на возможную реальность. Полезная история для всех думающих людей. «Над пропастью во ржи» Джером Дэвид Селлинджер. Это исповедь 17-летнего парня, который почти преодолел переходный возраст, но еще не способен объективно оценивать жизнь. Он все время удивляется, почему во взрослой жизни так много фальши, и воспринимает окружающее предельно тонко. Автор позволяет своему непосредственному и искреннему герою выражаться самыми грубыми словами. Возможно, поэтому книга до сих пор находится под запретом во многих странах. Она о сложностях с учителями, с девочками, о непонимании правил взрослых, о поисках своего места в мире и о том, как страшно взрослеть, а также о том, как на самом деле просто быть счастливым, просто быть собой. Это культовый роман 20 века, в котором подняты все основные проблемы социума. Им зачитывались многие поколения читателей. «Маленький принц» Антуан де Сент-Экзюпери. Эта добрая повесть-сказка покорила весь мир. Ее с удовольствием перечитывают люди всех возрастов. Кроме переводов на основные языки, существуют даже официальные переводы на региональные диалекты. И, кстати, иллюстрации к нему выполнены автором. Не просто картинки, а важная и неотъемлемая часть книги, как и сам текст. Это повесть о добре и зле, истинной любви к дружбе, одиночестве. Немного фраз, над которыми стоит задуматься. «Гамлет» Уильям Шекспир. Знаменитое произведение средневековой литературы, которое по сей день не теряет своей популярности и актуальности. Практически в каждом втором театре регулярно идет эта пьеса. По ней снято несколько фильмов. Главный герой книги давно вошел в число мировых общечеловеческих типов, имеющих универсальное и вечное значение. По сюжету принц оказывается осведомленным об убийстве отца его родным братом и решает восстановить справедливость. Действие происходит в Дании, в период мрачного средневековья. Исследователи творчества английского писателя полагают, что он заимствовал сюжет из датских летописей. «Три товарища» Эрих Мария Ремарк. Германия. Конец 20-х годов прошлого века. Страна еще не оправилась от Первой мировой войны.
которая ударила не только по экономике государства, но и поломала жизни целого поколения молодых людей. Им пришлось всю свою юность провести в окопах, видеть смерть товарищей, грязь и кровь. Сюжет разворачивается вокруг 3 друзей, которые смогли пережить эту мясорубку и вернуться домой живыми. О том, как они стараются не падать духом, вместе зарабатывают на жизнь, отдыхают, дружат и влюбляются. Страница за страницей персонажи растут и развиваются. В книге много интересных жизненных фраз, над которыми стоит задуматься. «Великий Гэтсби» Фрэнсис Скотт Фицджеральд. Это самый известный роман Фрэнсиса Фицджеральда, ставший символом века джаза. Америка, 1925 год. Время сухого закона и гангстерских разборок, ярких огней и яркой жизни. История отрезвляет читателя, показывая, как удовлетворение своих прихотей и преследование корыстных интересов развращает духовную сторону личности. И как забывшись в пути наверх и упиваясь собственной успешностью, люди не знают ни счастья, ни смысла жизни. 451 градус по Фаренгейту. Рэй Брэдбери. Научно-фантастический роман «Антиутопия» принес Брэдбери мировую известность. В нем обрисована беспросветная картина развития постиндустриального общества. Это мир будущего, в котором хранение книг преследуется по закону. Интерактивное телевидение успешно служит всеобщему одурачиванию. А карательная психиатрия решительно разбирается с редкими инакомыслящими. По сюжету главный герой, пожарный Монтек, разочаровывается в идеалах общества, в котором живет. Он становится изгоем и присоединяется к небольшой подпольной группе маргиналов, сторонники которой заучивают тексты книг, чтобы спасти их для потомков. К чему это приведет, узнаете на последних страницах произведения. Роман-бестселлер американской писательницы Харпер Ли, успех которого стал кирпичиком в борьбе за права чернокожих. Несмотря на такие серьезные темы, как сексуальное насилие, расизм и социальное неравенство, роман полюбился читателям своим юмором и теплом. Для многих даже стал образцом морали. Эта история глазами маленькой девочки, но рассказанная ей уже, только уже выросшей. Оттого получилось удивительно точное описание, сочетающее в себе детскую чистоту и взрослое понимание. Если в 2 словах, то книга во многом посвящена идее, что такое хорошо и что такое плохо. Учить иметь свою голову на плечах и не судить других. Не забудьте поставить лайк этому видео, ведь это помогает в развитии нашему каналу. Обязательно поделитесь этим роликом со своими друзьями и ценителями хорошей литературы. Ну и, конечно, подписывайтесь на наш канал, ведь впереди нас ждет много всего интересного из мира образования и карьеры.